Всім привіт! Запрошуємо вас з нами до подорожі у Німеччину і Нідерланди. У цьому відео ви побачите Кьольнський собор, Північне море та ще багато цікавого. Тож погнали з нами. Лецго так, всім доброго ранку. Ну що. Починається наша подорож до Нідерландів нарешті. Сьома ранку на годиннику. У нас буде ще одна крута зупинка. Тож погнали з нами. Так, ну що, ми вже в машині, будемо вирушати в подорож, так, да, да. Давай, поїхали. Все, ми погнали, друзі. Ну что, наша первая зупиночка? Макдональдс, Кофеечек Дивіться, яка там красота. Поїхали далі. Перший раз таке бачу, їдемо по автобану і дивіться на значок. Це, звісно, не кажуть, що хороший бензин. Подивимося. Це вже Німеччина. Дивіться, тут ходоги вже реально ну німецькі. Отак подаються, просто булка, три види соуси і сосіска. 6 євро. А, це 6 євро? 6 да. євро. Ну, Будемо спакувати. І погнали далі, ми в куті. Народ каргуча, це треш. Ми доїхали. Кьольн, якщо що, це велике місто в Німеччині. Німеччині. Вибрав я отель. Ну не найдешевший, ну, не найдорогий. Yeah. Думаю, головне, щоб був з парковкою. І я короче, приїжджаю, а вона каже: вибачте, а в нас тільки 6 міст і всі зайняті. Їдьте там платна парковка. Ну Думаю, йо моє ну то ладно, піднялись в номер і зараз я вам покажу. Так, дивіться, Так виглядає наш номер. Внимание. Не, не, внимание, на... внимание на. люстру. Я чуть не ослепла, кажется. Село колхоз. Я в подвал. Туалет. Маленький тут я, если честно, сюда. Тут дверь, на 50 я, если честно, еле влезть сюда. Ну, тут Кирилл спит, тут нет. мы спим. Как кажут, есть кресло, телевизор, печки только нема. Что еще треба А? Да. Ну, в общем и целом. Главное, что мы сейчас поедем, допаркуемся и погуляем по вечернему Кёльну. Поехали с нами. Так, так Кирилл погнал смотреть на фонтан. Где <Дима>, мы? Рассказывай. Да, Сейчас октоберфесты, да, начинаются. Я думал, что это типа октоберфесты, поняла тут? видите, выходим. Короче, идем на завтрак в отеле. В принципе, тут шведский стол, вы знаете, я приятно удивлен. Банка нутеллы стоит, просто можно себе набрать, тартареточки сделать, Вареничка, масличка, творожок, сметанка. Ну что, зайчик, как тебе завтрак? Как базовый, сниданочек нормальный. Нормально, да. І мюслі малого яйчкова варене, і соло і, яйцово, і чай. чай. Слушай, ну три, три від сока, чай, вода, і все тепло, все свіженьке. кирил хлоп'яна ярія. Але як на парковці, мало місць в залі. Всі хитаю, ми знаходимося з вами в Кольняці. Йонський собор, і це один із найвищих готичних соборів у світі. Ну, подивіться на його просто мощ. Він дуже, дуже гарний. Ну просто уявіть собі, як вони це, це строїли в ті роки, коли ну я не знаю, не було якихось інструментів, там різьби. От як можна було зробити на, наприклад, у того якогось монаха або ці піки. Ну. Я просто в захваті. Ми вже тут вдруге, але я тут не наче, наче вперше просто. Знімаю тут як. Нема, нема коштів. Дивтала, де тоді бахнець. І ще він пережив Другу світову війну. Він вцілів. Але як ходять легенди, то чому він вцілів? Тому що цей коротко, чувак, архітектор, який це проєктував, кажуть, що він заключив. З дьяволом якусь там Шуримури <хи> щоб... і продав душу. Можливо, це просто якесь візіння, я не знаю. Але він повністю вцілів. Це один із об'єктів ЮНЕСКО, до речі. І в цьому соборі ще у нас знаходяться 10 тисяч квадратних метрів вітражів. Ця молитва за українських воїнів за Україну. Тому що ми реально німецькому дуже знаємо, але ми почули слово Україна, це не так було трудно розпізнати, і там було написано, і там було ще слово супорт. Тому ми також ставимо свічку за наших воїнів, за Україну, за перемогу. Такое заведение мы сейчас идем. Подают такие пармезанчик на терты. все. Сейчас будем куштовать. Просто посмотрите, салат не Килограмм. это обратная сторона собора. Чтобы разумели, сам малюя. Дивиться. И тут по, по центру флаг Немечины и Украины. Дивиться, вот собор. И тут мы побачили украинский прапор. Це наші світлини. Дивіться. Посередині кельну. Ну, це дуже, в мене мурахи, якщо чесно, зараз по шкірі дуже дуже великі. Я нидерландец. Я тоже. А ты? Я не А? Я Та Тоже, да? Ребята, наконец-то. Наконец-то мы в Нидерландах. Это просто наша самая Чувствуешь, любимая страна. Короче, мы идем завтракать. И приглашаем вас с нами. Тут даже дышится по-другому. Короче, мы идем. Вітаю у вас у Нідерландах. На подвійному еспресо ось така кавуська. Повна посадочка, конечно, тут цеванула. Вкусно? Капучина. Великий 4,75. Нормально? Маленький 3,75. Ваше здоров'я. Оооо. Що принесли такий нам? Такий сніданок. сніданок нам принесли, це вважається сніданок на двох. Е, яєчня разом з лососем, дві гранули з фруктами, ось такий хумус, джем, масло, два кровасани, хлібчик, дві нідерландські таких солодких, ну, типа кексика, напевно, і сироп. Що будемо їсти? Ну, Кирилл Кирилл на яре, с чайком. Нормально, да, ну, все. Всем смачного. Барахолка! Барахолочка! <говорит> То, о чем Светлана мечтала. В Нидерландах самая наикращая барахолка. Да только ее встречала. Стильбург. Как, ребятки, берите CD-диски по 50 центов, DVD по 50 центов, пластиночки по евро. Просто смотрите, по 10 центов любой шарик. По 10 центов. 30 евро. Полторы тысячи стоит вот такая коляска. Отличная прям, ну, прям хорошего качества. Такие черные, глянь, черные, вообще шикарные. По 10 центов, это сколько? 5 гривен? Это 5 гривен. Елка. Надо елка. О, гляньте, какие домики. Сколько стоит? Гривну 50. А это? Тоже евро 50. Так, Кирилл хочет такой домик, руб 50 стоит. Бери. Вообще на полоколке очень много вещей одежда и стаканы. А вот, смотри, тут какие стоятки стоят. Да. Тоже рут 50 стоит. Смотрите, вот просто диван в отличном состоянии. Кожа, такая кожа. 100 евро. 50 евро. Вот стол лакированный, классный. 80 евро. Тулочка кожаная. Оп. 10 евро, ребята. 10, 500 гривен стул. Это прям кресло. Кожаное, классное. Вот посуда такая. Тарелочки. Но я хочу, мы с Кириллом хотим купить бокалы. И вот они. Смотри, Кирилл. Вот, по 50 центов все бокалы вот кому-то 65 лет коллекционный это какой-то мерочный бокал ой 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 вот это я возьму на поставь вот нашу тачку во а как это нет вот он берем так трещин нет ничего нет это мы берем по любасу так, Светуха взяла вот такую штуку. За 2,50, 100 гривен, ребята. О, бери. А достань, посмотрим его. Вау, смотри, за, лягу коллекционный. Пепси. По, По евро они все. Цена 80 евро. Я думаю, кафе Даниэль за 4000 гривен. Это прям их тема. И уже б стояла у них. Ну согласитесь, что это прям топ. 50 евро, ну блин. 20 евро. Смотрите на это кресло. А ну, Кирилл, сядь сюда удобно будет. 20 евро кресло. Да. Ну что. Отлично. Вот 75 евро, глянь какой. Смотрите, искусственные елки, просто интересно. Смотрите, 5 евро елка. 750 евро елка. Вот огромная елка, 25 евро. Но она прям... Ну прям очень огромное. Все, Кирилл себе приобрел елку Бля, был бы я на большой машине, я бы этот шкаф бы за 80 евро забрал бы аж бегом. Я, мы, ну мне очень нравится. Вот так поставить. 20 -20, так, как вы... так, мы с Кириллом нашли технику. Смотрите, просто мониторы. 15 евро монитор, вот, самый большой. Все мониторы по 15 евро. Просто телек 20 евро да с пультом совсем вот philips кстати крутой телевизор смотрите стоит 30 евро то что наша мама хочет ну 60 евро конечно да но наверное наверное неплохого качества о ноутбук windows 10 так windows 10 64 intel core i5 за 75 евро. Кирилл, хочешь такой свитер новогодний лидл? Yeah. Дивись. Сбирка. Никто не носил. Да? Ля, тут новогодние свитера. Не хочешься никакой? О, смотри. Так, народ, ну что, мы скупились. Сейчас мы вам покажем, что мы купили на эти 50 евро. Во-первых, две елки, ну, во две елки два стакана нет. пепси один и один голы. кола. Куча Ось новогодних да, игрушек. Штучки. Ось такую Вставочку под фрукты. 2,50. Наступно, ну, мои любимые кольори. По евро вот такие два салатника. По евро 52 таких. По евро вот такие гарни, гарнющие клипсы. Такие сережечки. Красота. Э, набор для гриля. 2,50. 100 гривен набор для гриля. Бокал для пива. Почему-то такие домик. Вот такая игрушка. И молочник. Двигаемся дальше. Всем пока. Короче, когда мы жили на локации в Нидерландах, э -э, Света дружилась с Леночкой. Мы вот приехали в Нидерланды и встречаемся с подругой. Света несет ей пивасик австрийский, конфеты Моцарта. В общем, сейчас будет долгожданная встреча, я вам засниму ее. Мы заходим в Макдональдс. Ви хоч пам'ятаєте друг друга? Так. Ми знаходимося зараз з вами на парковці в місті Тілбург, Нідерланди. І зараз будемо робити огляд ось таких. І так, пакетик. симпатичненький. Так, дали нам ось такі три штучки для соєвого соусу. Це мені нагадує, як мені духов. Так. І ось такий. Такі симпатичненькі сові соуси. А також вони побачили, що в нас дитина, і дали нам ось такі одні очбові і дві звичайні палички. Взагалі, -то я теж дитина. Все. Вау, коробочка симпатична. Зараз. Так. Да. І опа! Слушайте, ну бачиш? Так, теж в цих одноразових. Ой, як смачно пахнуть. О, Тут є тунцом, а не гірки з лососем. Тобто лосося гірок, лосося, гірок. Як бачите, в Філадельфії цих ролах немає. Це що? Це кривова паличка і у гірок і авокадо. Лососик пахне добре. Там, кстати, в поміщенні дуже-дуже воняло уксусом. Міцуканда. Соєвий соус дуже концентрований. Ну, коротше, в принципі, суші погані. Ось рол з креветкою в темпурі. Ой-ой-ой. Це смачно. Не, хорошо, хорошо. 30. сколько? 37,45. 37,5 евро. Ну тут набор хороший. Так, ну мы погнали доедать. Всем гарного дня. Продолжим наше путешествие. Всем пока. дуже красиво, дуже. Это просто, дуже, дуже круто. Это моє место, силы, море, пляж. Я не дуже люблю теплые моря, а вот северные моря, особенно это Северное море, где холодно, где воздух просто такой ледяной. Классно, я обожаю, просто обожаю. Вот самый главный моряк. Как тебе? Нормально! блин, тут такой воздух. Ой, просто дышишь. А чтобы вы понимали, за этим пагорбом сразу город. Домбург называется. Представьте, как людям кайфово. Это сейчас как бы жовтый месяц, кинет жовтня. А представьте, как тут летом. Жара, солнце и холодное Северное море. Ты просто окунаешься и чувствуешь, что жизнь удалась. Я пойду сейчас помочу руки, потому что я себе этого не прощу, если я не намочу руки. Он Кирилл пишет, люблю маму. Так. Не холодная реально, ну, море теплее, чем на улице. Не хотелось бы эту букву рисовать, но ладно. Раз она есть в нашем городе. Роу. Хаб. Еще раз вам привет. А мы на море. Так, мы зашли прибрежное кафе. Кирилл тут уже крутит тот штурвал. Вон девочка тоже хочет покрутить. Вот бар. Офигенно, да, красивый? Просто с видом на море. Оп. Мы сели тут. Но вообще вот там вот уже, сейчас я вам покажу, вот выходишь и можно сидеть с видом на море. Просто топ. Короче, мы же едем из моря и попалы на раздвижной мост. Надо еще будет заснять, опускается. Все, батя Все, сейчас мы по этой дороге будем ехать, представляете? Так, ну что, доброго раночку. Сьогодні останній е, день був наш у Нідерландах. Ми вирушаємо. Е, значить, сьогодні ми ночуємо також в Німеччині Регенсбург і додому. Бо з понеділочка вже знову школа, і так далі, тому подобне. Е, виїжджаємо. Так, ну что, э, мы в э, городе Регенсбург. Устали с дороги, капец. По-быстрому решили никуда не идти. Заказали Uber Eat. Э, получается, с доставочкой у нас тут еды на 45 евро, с доставкой 55, короче, 2600. экспресс сниму вам пакуночек. Так, кстати, я писал, писал приборы, пока не вижу. Пакет, все, пустой. Ну, порции, скажу вам, огромнейшие просто. Лапша. Суп немножко пролился, кстати. А приборы? А приборов нету. Да. Сейчас будем что-то искать. Короче, у нас тут утка. Давайте я пробую утку, чтобы понимать впечатление просто. М -м. Утка огонь. Все, мы погнали кушать. Точнее, искать приборы. Я думаю, что это вкусно, потому что по утке сразу понятно, что вкусно.